Новая звезда соцсетей. Самый безобидный волк породы гуара, который обитает в Южной Америке. Это очень скрытный зверь, который редко попадает в кадр. В силу своего осторожного характера врагов в естественной среде обитания у них нет, но он занесен в Международную Красную книгу под статусом угрозы исчезновения. Они очень интересно общаются, издавая несколько разных звуков в зависимости от ситуации. Рычат, чтобы прогнать врага, издают одиночный вой, чтобы узнать о местонахождении партнера, и издают горловой лай при заходе солнца. Ведут ночной и сумеречный образ жизни. Днем спят.